Ну, во-первых, для начала я хочу посмотреть трек пятерки. Ну, это, я так понимаю, Сайфер, да? Сайфер Джека Луни, это Мелшер, походу пятерка, Атуро и какой-то чел, чуть похожий на Варламова. А про что трек? В одной HQD, в другой руке вейп. Ну что за тип? Тора этой группы, ну, это чисто тяночка. Ему нужен фейм, ему нужен бонг, ему бы кальянщик. Пока Кен блюет, он настоящий растафаращик. Глаза по дыму. И клип, кстати, прикольно стилизован. Я в нем тону, лютый замут, плюс нюз за губой. Ему хватит, не, стилизован круто. Нахер Айкос и Глоб. Это же, по сути, не как клип, это как лирик видео, поняли? Воняет бомжами. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй. Чтобы взрывал башню, чтобы тебя взрывало башню. Покупаю сишки или Ну, дропик такой себе, на самом деле. Ну, на мой взгляд. папиросы. Если на кассе спросят возраст, говорю, Вот у нее стильно звучит. я взрослый. Куришь за гаражами, в туалете не забудь. Минздрав предупреждает, цели нет. Есть только пу-пу-пу-пу-пу-пу. Без дрики и меха тебе делать нехер. Факт. В поисках смеха куда-то поехал. Хотел найти клад свой, как капитан Морган. Но из пиратского у тебя только Не торы. мою электронку, так чтоб она замигала. Я перейду на дарксайд ради твоих двойных яблок. Ты крошка пушер, так пушми, что там в пушистой заначке. Сравнение с тобой, подружки, голимые без табачки. Твой колон так горяч, весь Во. табак ты сожгла. Да, Мы с прикольно. тобой, это факт, курю без мундштука. Твою чашку убивашку я забью, не выжимай. Земля перенаселена, курим ради выживания. Пока дед купался, спиздил Амур-канал. Имена так впервые опустил. Чисто залетел с Кали Милана. Еще не раз опускал мокрого. К счастью, до сих пор пока не в курсе госорганы. Я в этом деле далеко не новичок. Да прикурить любому, подходи поближе. Ты, кстати, и не знал, твоя тука так течет. Прикольная часть. Теперь она мой личный поставщик жижи. Кури, не кашляй. Бля, не знаю, то есть, мог затащить очень сильно дроп. Ну, как бы сам бит такой себе, прям очень такой себе, но дроп это просто... Когда дроп хуже, блядь, куплетов, это очень плохой звоночек, на мой взгляд. Ну, правда, там, то есть, вот у девчонки очень охуенная часть. Мне понравилась часть вот этого мужика, вторая, когда он начал на агрессии петь, и часть Мелшера, когда он... Это прикольно очень звучало. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй. Чтобы взрывал башню, чтобы тебя взрывало башню. Кирилл, что с твоим голосом? Курил. Я реально поздоровался. Курил. На жестком режиме. Как Ну, они по рофлу это писали, ну, просто, ну, очевидно. живой не пойму. Позавтракал дымом, после им перданул. Не заметил по запарке электронки между пальцев, будто когти О. росомахи. Набираю, выдыхаю, исчезаю. Охуенно. В облаке, словно я Бэтмен после драки. Я выхожу из тумана, да нет, не пьяный. 10-й Акуэла под кольца, на кольца дрепятый. От моей тяги не сойти с ума. Ну, это чисто бит для Джека Луни, сука, я прям чувствую. Я уже поняла. Сейчас курим данж аверпаками, но было всякое. Бегали сиги, все по карманам. Ну да, это прям бит для Джека Луни. Заставить их сесть как бананы. Мой кет смолил часто, он знает и вкус. Попробуй мою жижу, это арбуз. А это блуберри, минт, эппл, кола. Тут лишь глицеринчик, какая смола. Чувак, с тобой все в порядке, в баке не жижа, а слизь. Пока ты курил пятку, я уже курил кис. Есть винограда с пиноколадой, фарширована манго. Мечтаешь о кореянке, я хочу себе кальянку. Выпускаешь медузу, но не матранка, малыш. Зовешь себя французом, потому что паришь. Или паришь громко на пати, или тихонечко в патио. Ты сил деда, я, кстати, твоего батю. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй. Чтобы взрывал башню, чтобы тебя взрывало башню. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй. Чтобы взрывал башню, чтобы тебя взрывало башню. Не, ну типа по рофлу сделали, просто поугорали, в принципе, учитывая это, какие вопросы могут быть. Но то, что дроп вообще даже под рофл не вписывается, это, конечно, факт. Дроп очень сильно разочаровал. Девочка хочет, чтоб ты сгорел